Магомед, салам алейкум. Ва алейкум ассалам. Душно, брат, сегодня. Адреналин помогает, брат? Нет, не помогает. Не помогает, да, брат? Это Вот. что такое у тебя? Вот даргинский вентилятор помогает. А ну, близко сделай, брат. Вот. Даргинский вентилятор, да? Да, вот такой бывает. Роскошный. 2-3 рывка, минус 30 в кабине, да? Роскошный. Машаллах, машаллах, Магомед. Так что, друзья, берем вентилятор, полный газ.